Решил я сегодня сходить в лес, костерчик развести, попечь картошку. В принципе, дожди тут идут уже целую неделю. Земля не просыхает, все мокрое. Но сегодня как-то с утра до обеда было небо более-менее светлым. Вот я вышел и как раз попал на тучу. И теперь буду разводить костер уже в условиях повышенной сложности. Но раз условия повышенной сложности, то я решил себя их облегчить немножко. Буду разводить костер с помощью бересты. Береста — это вот такая тоненькая шкурка с березы. Она даже в мокрую погоду горит так как будто пропитанная селитрой. Искры из нее идут. И в принципе, если есть береста, то бензина не надо. И сегодня я покажу особый вид костра. Я его сам изобрел, нигде раньше не видел. И обнаружил, что он очень удобный. На нем хорошо печь и шашлыки. И за последние 30 лет нормально я как раз в прошлый раз испек картошку. До этого не получалось. Потому что новый вид костра, который я предлагаю, он дает больше углей, и у него меньше интенсивность горения. И этот костер легче всего разводить как раз вот в такую сырую погоду, когда все мокрое. Первое, что нужно сделать, это подстилку такую в 3 слоя. Я сегодня даже немножко 4-й наложил. Делается она из крупных веток, и это очень способствует для того, чтобы костер разжигался, во-первых. Во-вторых, когда костер будет гореть не снизу вверх, а сверху вниз, то образуется больше углей и скорость горения меньше. Поэтому меньшими дровами вы сможете больше пожарить шашлыков, и больше углей будет, их хватит на то, чтобы спечь картошку. Потому что если мало углей, то вы картошку просто не успеете спекти. А если будете подкладывать в костер новые дрова, то картошка сгорит. Итак, первое, делаем вот такую настил. Почему на простой земле хуже? Потому что когда есть вот такой настил, есть откуда воздуху поступать снизу при розжиге. Вот с таким настилом легче разжигать костер. Во-первых, ради тяги, потому что если вы просто на земле разводите костер, он не хочет разгораться, потому что нет поступления свежего воздуха для горения. А когда он разжигается на небольшой высоте от земли, то через эти веточки проходит воздух, и это способствует горению. Кроме того, при горении древесины мы, конечно, видим пламя, и нам хочется побольше сэкономить пламени, чтобы оно дало как можно больше результат, каждый джоуль экономим. Но нужно учитывать, что угли, которые образуются, они обладают большей энергоемкостью, чем пламя. Просто они медленнее горят. И вот если вы будете делать просто на земле, то угли будут падать на землю и тухнуть. А вот здесь, если вы будете разводить костерчик сверху на вот таком настиле, то те угли, которые будут образовываться, будут падать на вот эти дровишки и будут их поджигать. И таким образом в сырую погоду экономится каждый джоуль, который выделяется при горении той мелкой части, которую мы будем приготавливать. Следующее, чтобы углям было легче поджигать нижний слой, следует подложить вот таких мелких веточек, которые легче воспламенятся от маленьких угольков, и от них уже будет гореть все остальное. А теперь делаем костер. Его особенность, он должен быть двухъярусным. Сейчас покажу, в чем суть. Вот я сделал опору для первого яруса, создал щель между первым ярусом и основой, и сейчас сюда сверху положу бересту. Если бересты нет, нужно строгать тонкие веточки. Даже не так, тонкие веточки не получится, нужно строгать средние веточки, чтобы получалась нормальная стружка, потому что с тонких веточек
нормальная стружка не получится, это раз. А второе, тонкие веточки плохо разгораются. У них вот тонкая веточка, у них шкурка, кожура мокрая, и внутри они мокрые, и они как-то не хотят гореть. Поэтому лучше вот примерно вот такой толщины брать веточку и стругать с нее стружку и сюда сверху ложить. Но сейчас я положу бересту. Береста положена, и теперь нужно сделать второй ярус из мелких веточек, которые не нужно ложить прямо на бересту. Нужно, чтобы береста горела, и пламя, вершиной пламени, ну не вершиной пламени, не получится вершиной, но не низом пламени, а где-то средней частью хотя бы пламя должно касаться других веточек, которые нужно разжечь. Если просто все заложить одной кучей, то, во-первых, здесь сказывается то, что тяга слабая. Вот очень плохо костер разгоряется из опилок. Если вы положите опилок, будете пытаться его разжечь, он не горит. Потому что между опилками не продувается воздух и не создается тяга. А к костру нужна тяга. И если вы будете захламлять огонь лишними ветками в надежде, что КПД будет больше от того, что огонь горит, потому что он пламенем будет нагревать эти ветки, испарять с них влагу, подсушивать их. Это неправильная позиция, она ошибочная. Нужно создавать, чтобы костер разгорался, в первую очередь нужна тяга. Вот, а потом уже все остальное. И вот чтобы была нормальная тяга, нужно сделать прослойку между вот этой берестой, которая будет гореть, и веточками, которые будут сверху ее разгораться от этой бересты. Сейчас покажу, как это делается. Вот я положил две крупные ветки, вот это и вот это. Между ними положил такие средние ветки. И теперь между ними уже буду ложить ветки, которые должны будут разжигаться от бересты. И в чем еще удобство? Если вы будете просто подкладывать в бересту ветки, вот это все будет прогорать, и костер будет разрушаться. Оно будет все осыпаться и неудобно. А если у вас есть вот такая конструкция, и сюда веточки подложатся, эти ветки будут гореть, вы сможете сверху на нее положить еще новых веток, и основа костра, она не разрушится, когда вы будете добавлять ветки. Конечно, со временем это все разрушится и упадет, но оно упадет на благодатную почву, на те дрова, которые уже подсохнут, и поэтому от углей продолжится горение. Вот так уложил мелкие дровишки решеточкой. Ну и сейчас буду поджигать вот эту бересту. Не знаю, получится ли это снять на видео. Надеюсь, получится. Неудобно, конечно, одновременно и снимать и спичку подложить. Я ее не очень хорошо подложил, но все равно вот видно, вот эта береста. Вот так береста разгорается. Неудобно. Да, спички неудобно поджег. Ладно, сейчас попробую. Видите, сопротивляется, она все-таки хочет.
думаю, этого уже достаточно костра, чтобы быть уверенным, что верхние ветки загорятся. Но теперь нужно быть готовым доложить сверху, когда они разгорятся. Не надо торопиться долаживать. Они должны прогореть хотя бы на треть, чтобы уже появились угли. Покуда пламя вот такое идет, докладывать рано. Пусть они чуть прогорят, и потом уже можно сверху будет докладывать новые дровишки. Ну и, как вы видите, будут падать угольки на низ и разжигать тот слой, который ниже. Доложил я уже веточек покрупнее. Жду, когда они прогорят, чтобы еще немножко доложить. Ну и потом уже само возгорание пройдет нижней части подстилки. И уже докладывать особо ничего не надо будет. Вот, внутри ядро пылает. Конечно, от него уже зажжется низ. Какие сырые дрова. Вот видно, как из них вода испаряется. Где-то она внутри закипает и выходит сбоку, с торца. Ну, костер рушится, конечно. И когда он рушится, то пламя тухнет. Но если его обратно сложить, и желательно его начинать рушить самому, когда чувствуется, что он скоро рухнет, так правильно его направлять, как он рухнет. И можно не бояться, потому что внутри уже достаточно много углей. И сейчас вот эти ветки подсохнут. Конечно, неделю дожди идут. Ветки не могут быть сухими, они сырые. И разгораться, конечно, не будет, так как в сухую погоду. Но никуда уже костер не денется, будет гореть. Нужно только подождать, когда снова схватится. Очень сильное средство для разжигания костра – это ветер. Я когда в институте учился, я ходил в турпоход с профессиональными туристами. Там был такой клуб тип-топ. И они разжигали костры. Рассказывали, что на соревнованиях по разжиганию костра нужно было вскипятить в котелке литр воды. Нужно было сложить костер. Конечно, это свой костер я не у них заимствовал. Они пятером костер разводят, постепенно подкладывая дровишки, чтобы огонь разгорался в геометрической прогрессии, и постоянно на него дуют. И вот из-за того, что они дуют, костер и в несколько раз быстрее разгорается. И они хвастались, что за 4 минуты от того момента, как поднесли спичку, через 4 минуты у них уже вода закипала в котелке. Просто, конечно, невероятно, но если пятером разжигать, пятером дуть и сухие ветки, то может и прокатит. Ну а если костер, ну вот я вообще не притрагивался к костру, разгорелся из углей, которые были внутри, из сердца костра. Но на всякий случай я уже взял зонтик, думал с помощью зонтика погонять ветер. И он, конечно, бы, если погода безветренная и не хочет разгораться, то нужно костер подстегивать тем, что или дуть на него, или чем-то разгонять ветер. Пришла пора костерчик подразрушить, добраться до ядра костра с углями и подложить в него картошку. Конечно, картошка не должна быть крупная. Какая стратегия печенья картошки? Конечно, картошка не спечется так, как в духовке или в микроволновке.
Здесь не обойдется без того, что она почернеет, корочка, кожура ее возьмется черной коркой углеродной, но это нормально. Как вы знаете, картошка варится минут 20, поэтому в костре она тоже должна как минимум 20 минут пектись. И что здесь происходит? Просто вот контакт с углями, прогорает картошка, образуются угли, черная корка, у нее высокая теплоизоляционная способность, и она замедляет процесс проникновения жара внутри картошки. И вот когда покроется картошка такой черной коркой, нужно некоторое время подождать, смотреть, чтобы корка была сухая. Вот не нужно картошку печь так, чтобы корочка это была там влажненькая, сыренькая. Корочка равномерно вокруг картошки должна быть сухая. И тогда это признак того, что она равномерно пропеклась. Ну и нужно следить, чтобы она, конечно, не сгорела. Нужно переворачивать ее палочкой, искать новые места, так чтобы равномерно шел процесс приготовления. Вот я картошку перевернул. Ну и нужно стараться ее ложить на угли. Вот искать место, где угли прогоревшие, чтобы она не была на пламени. Потому что когда есть пламя, так она более активно прогорает и сгорает просто. А если она будет на углях, то тогда теплопередача на картошку идет поменьше, хотя угли горячее, чем пламя. Но картошка сама собой прикрывает тягу, чтобы угли не разгорались. И получается такая саморегулирующая система, когда угли пекут картошку, не допуская, чтобы она сгорела. Кажется, что костер потух, но угли есть. И если так руку поднести, так чувствуется, что ничего не потухло. Угли дают жар. И это как раз нормально для того, чтобы картошка нормально пеклась. Кроме того, можно подкладывать дрова, уже обгоревшие, с углями сверху. Не для того, чтобы они горели, а они экранируют жар, который, если открытая картошка, то жар от нижних углей уходит в космос. А если вот так подложить дровишек сверху, чтобы они не горели, но экранировали, то получается более равномерное распределение тепла. Ну вот, пробуем картошечку на стук. Картошка звенит, видно, что сухая. Смотрим, что там у нее внутри. Нормальная. Фактически уже готово. Можно еще подержать. Вот немножко разгорелись дрова, так я снял, чтобы картошку пламя не обпекало. И в принципе там ей сейчас вполне жарко, достаточно, чтобы печься. Но если идете в лес печь картошку, так берите с собой воду, чтобы мыть руки и лицо, потому что будете как негры. Ну вот, очищаем картошку ножичком от вот этого черного, от угля. И в таком виде как раз она самое то. Активированный уголь полезен для здоровья, поэтому в таком виде она и вкусная, и эстетичная, и полезная. Да, вкуснятина получилась, но нужно не забывать, что вкус картошки определяется в первую очередь ее сортом. Если картошка никакая, то печите, не печите, вкус у нее хороший не будет. Вот это у меня хорошая картошка. Я ее попробовал в прошлый раз, понравилось. И поэтому я даже вот без мяса сегодня пошел, без шашлыков, чисто ради картошечки поесть. Потому что вкусная. Конечно, неповторимый вкус картошки дает вот эта кожура, которую, если обчистить, она чуть-чуть обгоревшая, сухая. И у нее замечательный вкус. Такое действительно дома не сделаешь, ни в духовке, ни в микроволновке. Можно сделать только в лесу на костре. Вот это самая вкусная часть картошки. Вот это чуть-чуть
не то. Это не такое вкусное. А вот там, где сошкреблось ножом, и оно еще такое вот, чувствуете, как оно? Вот это правильная картошка. Поэтому нужно переворачивать картошку так, чтобы вот такого не было, чтобы вся картошка была вот такой. Когда вы едите картошку правильную, должен быть слышно вот такой хруст. Это вот эта корочка, она как чипсы. Причем идеальные чипсы, без жира, без ничего, естественного натурального вкуса. Слушайте и завидуйте. Вот это правильный звук. Да, такие изыски в ресторане не найдешь. Это привилегия романтиков.